И всем привет, с вами я Полина И я знаю, вы не видели вообще мою внешность Хотя для кого-то может быть она и знакома, может кто-то я уже видел Ну, вообще не важно э -э, Вчера, и, то есть сегодня, может еще он долго будет идти, Но у меня случился приступ радости спросите, что это такое вообще, что это за фигня в общем, этот секрет это очень-очень счастлив. <с> просто в Ульгуме снизились цены на кукол. И, и. вы не поверите, но большой кошмарный риф стоит всего-то 1853. Я просто удивилась. И, и там еще какая-то новая серия вышла вообще без понятия, что это вообще такое. Вот. Я, честно, я без понятия впервые увидела эту серию. И у меня почти накопилось на большинство кул, то есть там и евро а в Тархаи по такой же цене. я просто бом. Прямо просто взрыв мозга. Если бы я об этом узнала раньше, я бы просто сказала, мам, когда у тебя будут деньги, пойдем по бульком, купим куколку. Но я, мы с бабушкой вчера зашли в магазин, и это было просто офигеть. Понимаете, я почти накопил, то есть у меня есть 500. Я еще потом 25 числа получу от мамы 500. И, возможно, выпрошу у папы. У меня уже будет 2000, они стоят меньше. И поэтому я смогу купить просто либо Большой Кошмарный Риф, Фрэнки, Троллей и Лагуну, либо Хай, Медлин Хэттер, дочь кролика, дочь принца Чарминга, Рэйвен Квин и Эппл Уайт. Еще я смогу купить тут Элизабет. И там есть, э, я уже забыла, что но у них. Ну, в общем, там, ну, там еще были базовые, но я просто не, не хочу. Я пас... Там еще было остальное. Понимаете, ребят, я просто не понимаю, что это вообще такое. В интернете я видела, что Астронова стоила 8 тысяч. Так, как в магазине 5 тысяч чем-то. То же самое и LED из серии Buyor Buyor. В интернете она стоит 2 тысячи. 2 тысячи. Но в Вулигуме она стоит э, в тысячу дороже. То есть 3 тысячи. Я не понимаю. Либо это в интернете просто не так дорого все стоит, как я смотрела. Из-за того, что это доставка, а LED э, поменьше. А все равно из-за того, что там огромная коробка. Их, наверное, куча, и поэтому сделали большую сумму. Я, честно, я не понимаю, что вы... И в интернете сейчас снизились цены. Я, честно, я не знаю, но я очень рада. Ведь 26 или ровно 25 я буду покупать куколку. И да, как вы уже, наверное, догадались, следующее видео, которое будет на этом канале, впервые здесь у меня будет распаковка. То есть обычно я там делала обзоры на моих старых каналах, которых уже не существует. И там делала просто обзор чисто на те, которые у меня уже давно. То есть это были лохматы, без разных вещей. То есть, мне эти видео не понравились, я, удал... я переименовала тот -то канал и удалил там все видео, а остальные старые каналы я просто удалила. И в общем, это мо... на одном канале, это мое второе видео, то есть на которое я сейчас снимаю. А на втором канале я это тоже выложу. И там тоже будет это видео, которое я сейчас снимаю, и распаковка. Ребят, если у меня с первого раза не получится распаковать кукол. Я еще не знаю, кто это будет, Эвер или Монстр Хай. Я вообще без понятия, там я могу... Просто а у меня там огромный выбор. Тем более... Понимаете, ребят, я просто... В общем, да, это будет моя первая распаковка. И, пожалуйста, не судите строго, если у меня там что-то не получится. Это будет моя первая распаковка. Тем более, я еще ни разу не распаковывала одна. То есть, обычно делала просто обзоры уже без коробок. Если дело, то уже кукла была не в коробке. А у меня был прям полный обзор куклы. Я не знаю, как я уже сказала, что... Какая это будет кукла? Эротерхай, Трахай, Монстр, Хай, я не знаю, это... Еще, хотя нет. Что мне Но я вам говорю, кроме базовой, все куклы, кроме базовой, которые я там видела. Ну, не все куклы, там только Большой Кошмарный Лив, Эвер Хай и что? А дальше я не помню, какая серия. Не знаю вообще. Но у меня просто огромный приступ радости. Я знаю, что я буду повторяться несколько раз, может, сотни раз, я не знаю. Но приступ радости хоть много раз во мне это приступа счастья ну не увидишь. То есть честно, на мне как бы не видно приступы счастья, но... Понимаете, в голове мне... а, Наконец-то! Это то же самое, что если там, например, выпустили какую-нибудь новую модель телефона, и вы это очень хочет хотите, или там еще какая-нибудь вещь. В общем, неважно, я не знаю, что вы там любите. В про кукол. Вот, и она, когда ее выпустили, она стоила просто, ну, очень дорого. И у вас просто не хватало денег, вот ни в какую не хватало. А вдруг случилось чудо бабах, и эта кукла стала просто стоить, я не знаю, там... Например, как у меня там 1853. <связать> я не знаю, что я даже добавить. И да, я снимаю на фоне шкафа. У меня просто нет другого фона. Я не знаю, на Ну, Просто это, понимаете, это огромное счастье. Следующее видео на этом канале будет... Э я не знаю, буквально через недельку, что ли. Я даже не знаю, но очень, ну, может быть, не очень скоро, но я вам, обещаю, я вам обещаю, это будет полная распаковка. Приду с Гума. Телефон. Я... Ребят, я даже поставлю заметку себе на 25 и 26. Мне это выскочит просто когда я останусь, поскольку 26-е, 26, ну, это будут летние каникулы у нас уже, так что, ну, 25-го я не только, хотя да, сразу, когда придут в Бульгума, но только, Может, там еще едем на... Ну, в общем, я вам обещаю, что следующее видео будет распаковка куклы. Первая моя распаковка на видео. То есть я уже, я знаю, я э, и это почти всех моих кукол, сколько у меня было этой радости, вот этой вот, приступа радости. Только у меня огромного прям не было. Вот, Но когда я узнала, понимаете, вечер я просто бабушка, по-моему, достала вот эти. Но я сказала, что даже если я могу повторяться сотни раз, мам, терпи. И всегда я вовлеку выбираю куклу по часа. Это ж я. Только я так могу. Тупо стоять над тремя коллекциями и выбирать так два часа. Это что такое я могу. Но хотя если вот посчитать всех моих кукол, то у меня было то есть, 9 таких распаковок. Но ни разу я этого не снимал. То есть я делала просто показывала вот так вот куклу. Сейчас вам покажу. Вот, то есть я брала вот так вот куколку, и то есть сначала, то есть так внешность показывала, что даже как там, тогда не было моего лица, то есть зрители вообще моего лица не знали. Вот, то есть я вот так брала, так показывала, какая у нее одежда, что у нее есть. в этот раз я уже повторилась, будет полная распаковка, полная, то есть будет обзор и на коробку, и на куколку. То есть это если это будет моя десятая кукла, да, у меня мало кукол в коллекции, но это будет моя десятая кукла. Вот. А... Еще хотела сказать. Да. <laughs> я даже Кэти не показывала, её, как ее расп... распаковку и даже не делала на нее обзор, вы просто видели ее видео. Вот. И как бы на этот канал, на второй мой канал, на А Полина Монстер Хай. А здесь я уже не буду снимать про кукол, я постараюсь строить какие конкурсы и буду челленджи. Ну и в каком-то промежуточном времени будет, конечно же, и стоп-моушены. В общем, я, выложу, я буду выкладывать именно стоп-моушены. То, что я там вот так вот делала, то есть вот так вот, вот двигала. А именно там все не будет. Мои руки и т.д. Я научилась. Посмотрите канал, конечно, Полина Лав. Конечно, там есть только одно видео, но это будет второе. И я думаю, вы там все увидите. Я уже очень жду этого момента. И, наверное, вы уже поняли, столько времени, как я уже говорю, повторяюсь. Я знаю, но я но не могу я по-другому просто. это огромное счастье, не ну. Я уже сказала пример. Ну, в общем, не буду я больше так повторяться по сотни раз. В общем, вы сами все увидите в следующем видео. Я думаю, вы будете очень сильно ждать это видео. Ну а с вами была Полина. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. До встречи. Всем пока-пока.